Это еще цветочки. Это ж просто дорога. Так, друзья, 11:50. Мы с вами должны собраться и уже выехать в автобусе. Сейчас мы с вами, коллеги, вместе соберемся, пройдем, посетим водопады. В общем, 11:50 мы собираемся в автобус. Не так быстро. Ты себя опять снимала? Да, я всегда себя снимаю. Можно наверх пешком, а можно вниз по асфальту. Положили? Что, идем? Она просто сама ходит, я поэтому говорю, как бы надо это было у нее спрашивать. Она ходит, ходит. Трусихи. Да, друзья, вместе пойдем. Да, наконец-то свежесть появилась. Тут все такая свежесть. Ну, здесь, да, немножко яйцами отдает. Внизу. Видно ущелье, друзья. Высота 60 метров О, с моста. класс. Всем привет! Мы чеченская республика. Да, каких-то водопадах забыла, но здесь классно. Я не могу выговорить. Не халуй сиди, не халуй сиди. Немножко качается. Кому надо в туалет?
Многие мужчины говорят, ой, как это, но Колокольчики прямо так растут. Ой, чуть не упала. Это сейчас очень нелепо. С лестницы, с металлической. Да, тут надо быть внимательным. Смотреть под ноги постоянно, как в Хаджонском ущелье. Красивые слои. Но решетки неудобные. Надо внимательным быть. Смотрите, известняк, да, по-моему, слои такие. Наш сопровождающий. А здесь не пройдешь. Как я люблю такие места. Речушка, пробивающаяся сквозь камни. Это такой релакс. И вот эти скользкие мокрые камни. Надо быть очень внимательным. А воздух какой потрясающий. Какая влажность. Да, дорожки такие вот. Надо быть аккуратным.
А представляете, если бы река поднялась выше уровень, и все это было бы под водой. Вся эта красотень. А мы в какой? В Приречье едем, да? Такая пещерка. Да, мы на берег. Нам надо, у нас заказ нагрузный. Нет, вообще идет сюда. Манера разговора очень даже голос похож на хаос. Очень сильно похож. Да. Да, просто волга. Подниматься, конечно, не очень удобно. По такой лестнице лучше боком. Очень ответственно, вертикальная. Где-то 150 метров. Нет, ну как-то надо сходить. По-моему, лет сюда приехали.
такая вертикальная лестница. Просто жесть. Просто жесть. Последний, да. Там, где деревья, там держите за деревья, аккуратно ступайте. Держите за деревья, там ступайте аккуратно. Ну, да. Держите за деревья. Да. Я иду, только у меня одна рука занята камерой. Но это надо посмотреть. Вы что? Чтобы приехать сюда и не посмотреть, это... Да. Я сделала это. Это очень классно. Всем советую по возможности. А я уже шишку себе поставила на коленке. Сейчас забреду, потом не выбреду. Ага. Надо постараться. Я убираю. А теперь обратно. Да. А теперь в обратный путь. Да уж. Ну, да, теперь обратно. Телефон убрала. Ага. А там не перейдешь. Собираемся там же, где мы Ага. Да. А вот тут можно. Подождите. Как-то это самое мокро. Мокро и скользко. Фу, друзья, но это того стоит. Вот. Тут пахнет как Навыхино. У нас Навыхино также пахнет, да? Как тут. Это всегда так. Да? Навыхино у нас всегда так пахнет. Пойдем.
сероводородом. А там нет? А, там есть. Так, ну спускаться сложнее. Ступеньки узкие. Вот, друзья, это просто сногсшибательно. А главное, высоко. И все это пешком. Это очень круто. И сколько бы это ни стоило, это круто. Это того стоит. Ступеньки ответственные. Вот они начались. Надо ритм поймать. И держаться. Нормально. Спасибо. Друзья, это просто... Очень классно. Я надеюсь, что вы меня слышите. Это потрясающе. Ради этого стоит поехать. Даже только ради этого. Камешек на блузку мне упал. Нет, друзья, это потрясающе. Даже ради только этого стоит поехать. Это ни с чем не сравнимо. Это круто. Вчера мы очень много на автобусе ездили, а сегодня я очень рада, что мы пешочком.
даже в такую жару это круто. Это очень классно. Фух. Телефон тут. Телефон тут. Фух. Всё. Понятно. Да, она сказала, там, где собирались. Да, отсюда. Не положено. Что это мы мы особенные. Теперь наверх. Да не говори. Немножко бы помельче ступеньки. Все вчерашние пирожки давно уже уплыли. Думаешь? Ну, у меня точно. Штаны сползают. Ну, пирожки и вода, и ходьба. Вот вам и стройные ножки. Куда спустились, поднялись? Да, сейчас еще куда-нибудь. Спустились, поднялись. Целлюлита не берем? Да. Да, я и говорю, вообще на солнце плохо видно. Пошли. Куда? Уже вниз? В туалет? Думаете, надо? Аргунское ущелье, Нихолойские водопады.